хорошего вечера. Улица Светлогорская, дом 11, произведен ремонт в детской комнате. Обои вот такие вот дорогие, 4000 рублей что ли стоят. Вот. И это не фосфор, это имитация, как будто фосфорный, как будто подсвечивается. Очень похоже, как будто они подсвечиваются, на самом деле нет. Ну, на что обратить внимание при поклейке обоев, когда вы заходите, я часто обращаю внимание на углы. То есть люди клеят полотно, оно у них доходит, допустим, обрезают него, и нет, чтобы эту часть, которую обрезали, приклеить по уровню и дальше идти так от нее, они клеят новую полосу, а старую все в обрезку туда вот на пол. И у них получается рисунок, не продолжается, тут же весь рисунок продолжается. Вот обратите внимание сюда, вот он идет, раз, два, все как одним полотном. Тут то же самое с продолжением рисунка. Все одинаково. Вот. Очень тяжело клеить такие темные обои. Почему? Объясню. У них основа белая. У виниловых на флизельной основе. Сам флизелин, он белый. И поэтому стыки, хотя он наклеен идеально, вплотную, да, вот друг к дружке, стык в стык, то можно разглядеть, то есть вот так вот приглядеться, можно разглядеть, то есть вот эту вот белую бумагу, которая смотрит оттуда. Ну, тут еще играет роль неровности стены, то есть вот эти впадины, все бугры, как бы тут и не подготавливалось основательно, как бы тут ПГП на один раз было зашпаклевано, зашкурено. Если говорить о хорошем ремонте, я бы, конечно, постарался более, вывел в плоскость хорошую. Но, тем не менее, работа сделана, считаю я, хорошо. Не бросается ни один стык. Всем хорошего ремонта. С вами был Николай и Сергей.